чтобы я каждого видела, чтобы я с каждым успела познакомиться немножко. Ну-ка, спускайтесь. Так, мне нужно 3-4 помощника. Ну, три помощника. Раз. Еще. Кто помогать будет? 2. Так, а еще кто? Вот там, вот. Иди ко мне. Иди вставай сюда. 3. Отлично. Вы сегодня будете у нас вытаскивать чеки, но для начала нам нужно сначала их перемешать. Ты здесь у нас, да? Поехали. Открываем наш... Стоп, погоди. Надо сделать фото наших замечательных чеков. Есть? Отлично. Мешаем. Прям снизу доставайте там чеки, перемешивайте их, да. Все, чтобы хорошо. Все перемешали? Давайте для правдоподобности я перемешаю. О. Отлично. Ваша задача их достать. Так, подожди, стой, не все. Тебя как зовут? Руслан. Руслан, смотри, закрытыми глазками тянешь туда ручку, вытаскиваешь любой чек, который тебе в руку попадется. Поехали. 3-4. Отлично. И первый чек на сумму у нас 654 рубля, нам все подходит. Могу прочитать неправильно, заранее извиняюсь. Либакина. Здесь есть? Вы за нее? А номер телефона ее назовете? Сейчас директор магазина назовет. Давайте аплодисменты громкие подарим. Я еще раз говорила, если человек не успевает, он может подослать своего родственника или друга. Возьмите, это ваш подарок. Улыбнитесь вот сюда. И что бы вы себе пожелали сами? Процветание. Процветание. Руслан, держи, это тебе. Ты большой молодец, беги на место. Тебя как зовут? Артем. Артем, доставай чек с закрытыми глазками. Так, следующий чек на 751 рубль. Мустакимова Фарида. Аплодисменты. И следующий подарок — это чайник. Ваш номер телефона назовите еще для правды. А то что? Зря писали, держите, это ваш счастливый чек. Это ваш счастливый чайник. Вот туда улыбнитесь, вас снимает скрытая камера. Отлично. А что бы вы нам пожелали? Удачи и счастья всем. Удачи и счастья всем. Держи, это тебе. Как тебя зовут? Вова. Давай, то же самое, только закрывай глазки. И последний у нас из подарков остался тостер. Замечательный. 930 рублей, чек нам подходит. Бельчакова здесь есть? Могу неправильно прочитать. Есть, нет? Бельчакова, тут написано и все. Значит, нету, все, отлично. Держи, это тебе подарок. 4-й помощник, не бегайте ко мне. Кто-нибудь, давайте быстрее. Так, доставай любой чек. Так. 1756 рублей. Вячеславлева Екатерина Евтеньевна. Евтеевна, я могла неправильно прочитать, простите, пожалуйста. Здесь есть такая? Тот чек прочитать? Бельтякова. Номер телефона назовите. Так. Играем дальше. Следующий чек. Так, отлично, уже интересно. Так, 767 рублей. Ибрагимов Андрей здесь есть? Есть. Отлично! Громкие аплодисменты. Это ваш счастливый чек, а это ваш счастливый тостер. Вот туда улыбнитесь, пожалуйста. Отлично. Что бы вы нам пожелали? Подожди секундочку, никуда не уходи. Всего хорошего и всем удачи. И с наступающим Новым годом. Спасибо большое. Держи, друг, это тебе. Ты большой молодец. А вам большое спасибо за участие и за то, что пришли. Мы будем устраивать побольше таких акций и побольше таких розыгрышей. Участвуйте, это все правда. Спасибо и с наступающим.
дома. Вот такую штуку мне сегодня... Я сегодня типа выиграл. Да, ну... Нормально. Не ждал, не гадал. Ну, посмотрим. Инструкция по-русски. Гарантийный талон. Смотрим дальше. Семьсот 50 ватт. 230 вольт. Отмена. Ну что, надо протестировать на самом маленьком. Посмотреть. Розеточку воткнем. Посмотрим. Работает, нет. О, жар идет. Индикатора что-то нету. Так, это я отключу. Срабатывает. Так, на минимум сделаем. Попробуем еще раз. Как по времени, что ли, работает? Или поэтому? О! Видимо, по времени работает. Ну все, работает. Спасибо, пятерочки. Пока.